Ассаламу алейкум, дорогие подписчики. Я хотела про свои школьные как учила в школе, хочу рассказать. Я пошла в школу 79-й год, первый класс, и окончила в 87 году. В 87 году я закончила это 8 класс, потом еще ждала сестренку, потом, когда она кончила, она на год младше меня, на 1,5 года. Потом мы вместе пошли экстерно учили 9-10 класс. Была такая программа, что это школьная программа, что учиться экстерно. А я была отличницей в школе, да, учком я была. И во время СССР отличники, они впервые стали, пионер. Октябрят всеми стали. Октябрят это мы были с 1 класс по 5 класс. Ну, 1, 2, 3, начальный класс мы были октябрят. А 5 класс уже выбирали это отличников. Первый поток это отличники, они 23 февраля мы приняли это пионер, стать пионером. Мне 5 это отличников было в нашем классе. 3 девчонки, мы были 2 мальчика. Вот, потом 22 апреля второй поток, который они хорошисты, троечники, они потом 22 апреля они стали пионером. А тех, которые они первый поток, они приняли это пионером, они это по желанию могли бы принять комсомол, стать комсомолом. Я хотела стать комсомолом. Мне было интересно, это комсомол что делает, какой обязанности комсомолу. А мой брат младший, он тоже был отличник. Ему тоже предлагали, он старшего класса был, на 5 год старше меня, родной брат. Ему тоже предлагали это, по желанию стать комсомол. Он отказался, потом он мне говорит: а ты что, хочешь стать комсомолом, что ли? Я говорю: да, мне интересно, что это комсомол, кто, что выполняет, какие обязанности это ему дадут. Он говорит: слушай, иди сюда, я тебе объясняю, кто такой комсомол, что он делает. Я говорю и жду объяснения. Он меня объясняет. Он говорит: если ты станешь комсомолом, далее идет коммунист. А ты хочешь стать коммунистом? Вопрос задает. Он говорит: после того, что комсомол, ты вот это свои действия, как это действуешь, обязанности тебе дадут, ты будешь работать с молодежью, как себя с умными, да, гении, дети, короче. А дальше потом, когда ты заканчиваешь школу, потом поступишь в этот университет, где хочешь, далее потом тебя готовят, ты будешь готовиться к коммунистам. Коммунист — это кто такой коммунист? Я говорю: кто такой коммунист? Он меня объясняет. Я была в 8 классе, да. После 8 класса я хотела, 9-10 класс, комсомол стать. Он мне говорит: коммунист — тот, который служит это государство, тот, который говорит, что нет Бога, нет религии. Я говорю: какой ужас! А я была в поиске, это истина. Я сказала: брат, я не хочу никакой что потом отказаться от всех. Да, говорит, хочешь — иди. Он мне это не был против, не был за. Он говорит: вот я объясняю, выберу за тобой. Хочешь — иди, вот это станешь комсомол, далее коммунист. А мой папа, он был человек нейтральный. Он мой папа не был в курсе, что я так хочу. Потом я папа рассказал. Папа говорит: как хочешь, дочка. В итоге я сама потом отказала. Я говорю: нет, не хочу никакой комсомол, никакого коммуниста. Ты что такое? Я в поиске истины, я ищу. Это почему это коммунисты, они говорят, что это религия, это вред, это яд. Да, при коммунисте это религия, это был считали как яд. Религия — это как туда, это яд? Это что такое? Религия — это как будто яд для человека. Это очень опасная вещь. Прямо это на доске у нас, каждый класс, мы как заходим, сидим, прямо на доске там был надпись такой-то, висел, это религия, это яд. Вот. Яд для народов. Атеизм и материализм это были во время СССР. И идеалисты тоже они были.
М, Вот я хотела как с комсомола, потом мне объяснили, я потом сама отказала. Я говорю: как русская, это не мое. Я это, конечно, это что, хочу быть это умный человек, хочу как поступить, учиться, получить образование, но против это истины, против как это Аллаха. Я Аллаха знала, верила, потому что моя мама намаз читала, а мой папа я не видела, он как намаз читал, потому что он на работе был с утра до вечера. Вечер, наверное, он читал, я не видела. А моя мама сказала, что он это мечеть ходил. После 40 лет он это, был это, разрешено было это во время СССР. После 40 лет это мужчина ходил в мечети. Он в мечеть ходил, помню. А вот дома я это редко видела, что он намаз читал вечером, как это, по выходным это я видела, читал намаз. А вот каждый день я не видела. А моя мама, она читала каждый день, я видела. Даже во время обеда она пришла домой, читала второй намаз, потом пошла на работу. Моя мама работала на колхозе, однако бригадир тоже заметил, что она намаз читает. Он сказал, если еще раз вижу, я уволю из работы. Потом моя мама скрыто она читала это где-то, ну, под деревья она спряталась, где-то внутри это хлопок она спряталась, намаз сделала вот так. Поэтому я от мамы устно сура это выучила наизусть. А что это сура значит? Я была в поиске этой суры. Аллаха я верила. Я была между как это коммунист и Аллах. Коммунисты они считали, что Аллах не существует, а узбилля, астагфируллах, астагфируллах. А я это считала, что Аллах существует. А Коран что говорит, суры читаю, я не понимаю, вот я была в поиске это. Следующее, но на будущее это видео буду объяснять это вам, что как я искала, как потом нашла, что я это хотела. Вот. Школа, моя школьная, как это, времени, как это хотела рассказать вам. Не забывайте ставить лайк, подписаться и поделитесь, пожалуйста.